Овняюсь. Шановні майстри, 9 -е класу кількості 20 осіб до уроку готовий рапор з Дякую. День добрий, сідати. У нас сьогодні дуже цікава була така спроба опанувати з вами жанр організації інтерв'ю. Приїхав після подорожі з враженнями. Він шановний маєстро Тарабан, і він згоден здати інтерв'ю. Ви задаєте питання. Кожний зараз хвилиночку подумайте, а що б ви хотіли запитати у людини, яка побувала в іншій країні, бачила іншу систему освіту, іншу систему людських відносин і все, все, все інше. Задумайтесь, яке питання задати. А наше журі. Буде підіймати руку, коли питання приймається або не приймається. Зрозуміло, так? Головне питання, яке журі бракує, не приймається інші питання. Перше питання, прошу. Які твої враження від цієї поїздки? Головні враження? Приймається питання? Раз. Два. Ну, значит, мы уже... Нет, два, два один принимается. Будь Мое мнение такое, после этой поездки я понял, а какова система обучения в Англии. Ну, и как бы я сделал такой вывод, что в Украине учиться намного лучше, потому что там уровень где-то седьмого или шестого класса. Поэтому, ну, а ощущение от самой поездки, конечно же, хорошее, потому что это как бы другая страна, другие люди, своя культура. Да. Первая ответ. Дуже цікаво критичне ставлення до англійської системи освіти. Наступне питання хто? Заметили я ж буду. Ось та в громадському транспорті в ресторанах, в кафе. Ось такі етикеті, які просто в з ока і незвично дуже. Питання про життя, як виглядає, приймається такями. Жюри, принимайте, вот наш да. попробуй. Хорошо, да. Я заметил, конечно же, отличия, потому что, ну, допустим, в рестораны я там не ходил, но ну, в общественном транспорте не замечал, но вот дома, я жил там как бы, в семье англичан, типичной семье англичан, я заметил то, что ну, они очень-очень как бы... А, <свят> они каждый день рассказывают Фистолсы истории, что вот сегодня я купила апельсин там на 2 фунта меньше, чем вчера, и вот что, какая я молодец, завидую тебе, и, ну, такое. У них нету вот, э, лично в вот Кембридже, в таких маленьких городах, они живут все в двух домиках, машина там не нужна, там, ну, города не такие большие, там, велосипеды или автобуса хватает. Да. <свят> <в принципе. свят> А, а там действительно погода ужасная, а то там постоянно. Ураганы там. Это... Хорошо. Погода там ужасная. Потому что ты никогда не понимаешь, какая она. Вот с утра выхожу. Не, вот вечер лег спать, кучу снега, просыпаюсь с утра, солнышко. Ну, в общем, непонятная погода совсем. Посреди дня может светло-светло, вот, светло -светло, тучи налететь, все, все полно. тебе понравилось бы там жить, чем Нет, мне там не понравилось жить, потому что, как бы, это другой у них же стиль жизни, как бы жить на втором этом этаже, в двухэтажном домике. И мне, как бы, я привык жить вот как здесь, как в Киеве, как в да. Украине. Собираешься ли ты получить высшее образование в Англии? Okay. Да. Поехали. Да. да, высшее образование собираюсь получить в Украине, но туда я буду как бы потом уже летать, чтобы получить магистратуру. Я это так. Тебе это может больше понравилось у нас в Украине? Люди? Да. А вопрос снимать? да. Хорошо. Да, да. Ну, нет, люди мне там... Ну, как бы, смотрите, они ведут себя, вначале они себя представляют, как будто мы вот такие вот хорошие, мы все улыбаемся, а потом уже где-то в процессе обучения, это касается учителей, им просто они забивают на тебя. Они дают тебе задания, отсиживают свои два часа, которые должны отсидеть, ну и все. Учители краще, и тут, и там, но где краще учителей? Здесь уже, в науковом. 10 -ти питань. Запишіть, які питання взагалі ви... Які відповіді ви чули. Чути, що ви? Е, Валерій, чи не жалієш ти, що поїхав, пропустив школу і тепер тобі доведеться не заганяти ті предмети, тому щось підбирати, щось. Чи не жалієш ти про цю поїздку? Ні, звісно ж, це було добре проведено. Принімаємо да, я я сто... или не приймаємо. А, да, звиніть.

Charles, if I was traveling for my trip, my trip, my stay, and I was talking about it. Okay. In my school, there was a situation when a uh, one Chinese girl said uh, bad words to me. <laughs> okay. Yeah. And then I what Chinese girl you like? No. no, English, English, <laughs> <laughs> uh, th then I just bullied her. <laughs> uh, she told it to Ross. Ross is our principal, and I had a big problems just because in England you cannot uh, bully people. Как его впечатление о чем Мне кажется, что интонации у него английские стали. Дисциплину в английской школе и в лицее. Можно принять? Принимайте вообще. Принимайте. Ну ладно, ну как, их можно, конечно, сравнить, но в Англии у них принято вот чуть ли не строем ходить, ничего нельзя, если скажешь какое-то там чуть ли не слово, ты уже к директору, у тебя проблемы. Ты там на русском вот... говорил. Ну я на русском говорил, но они как-то перевели потом. Ну, в принципе, в лице тоже такое, совсем. Цеплінь, а, там, які, це, які, які покарання? Ну як вам я там ще надавав добавите куча задань? Страшно. Вже страшно, да очі. Жирі, жарі, броси. Ким працювали, ким працюють бать... батьки, ти, де там ти жив, Там. А, і чи були вони російські по а, віку, і як ти розумієш, якщо були, як ти з ними... Разумеется. Да, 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 не важно, я отвечу. Итак, вот, нет, у них детей не было, но они как бы и не были, но им было по 20 лет, ну, по 30, то есть они не жили со мной, да, раздельно, но у них была такая собака, которая звалась Wi-Fi. И эта собака, ну она не работала иногда вечерами, но формально эта собака подходила ко мне в комнату, когда я не закрывал, и забирала мою еду. Вот так. А, родители работали. Как я знаю, что один просто не работал, а вторая где-то там работала, но мне не давали информации, но интересный факт, что они ложились в 7, а вечером они просыпались в 4 утра. Занимался ты там -то, кроме того, еще с восьми до пяти ходы в школу. Граб, в HD2 ну и так далее. Ты занимался там спортом одним словом? Каждую субботу там у нас был кружок футбола, на который, когда ты приходил, там было, как бы их назвать 25 чернокожих, которые им по 23 или 4 года. И так вот, они постоянно вот как бы я пытался там поиграть в футбол, но им всем по 25 лет, в общем никак. А больше нету никакого спорта? А, нету, потому что настольный теннис был записан только я. 何